Привет, сегодня я устрою салют из карт. Кстати, советую подписаться на канал Леди Дана, Леди Диана. У Леди Дианы два канала, Диана Зайцева и Леди Дана. Ой, да, Диана. А у нее сестренку зовут Дана. Ну, приступаем к нашему салюту. Вот и. Вот и у нас салют. Всем пока-пока, до новых встреч. Всех люблю. Всех пока-пока. Всех люблю. Целую, целую сердечком.